Привет, друзья! Сегодня разберемся с вопросом, что делать, если свистит окно. Итак, подходим к нашему окну, будем искать источник звука. Значит, смотрим на створки, которые открываются. Свист может быть в меньшей степени от них. То есть, когда окно свистит, в этот момент нажимаем на створку в разных местах, прижимаем ее к профилю. То есть, если при нажатии на створку свист меняется, значит звук идет с-под уплотнителя. В этом случае надо регулировать фурнитуру либо менять уплотнители. Это меньший процент свиста из-под створки. Обычно 90% случаев это происходит из-за разгерметизации примыкания окна, либо с подоконником появляется щель, либо появляется щель между рамой и откосом. Чаще бывает, когда откос из пластика сделан, то обычно звук бывает с таких узлов. То бишь, если у вас по стыку намазан силикон, и вы видите в месте, где в этом месте черную полосу, это говорит о том, что силикон отстал, сквозь него продувает уличный воздух и садится черная копоть уличная. В этом случае силикон мы снимаем. И накладываем новый, либо силикон, либо жидкий пластик. После этих процедур, в принципе, ваше окно свистеть не должно. Какие еще бывают нюансы? Мне бывает, звонят клиенты и говорят, у нас щель в откосе, в месте стыка откоса и окна, туда дует воздух, либо идет свист, мы хотим снять все откосы, перепенить окно и поставить все заново. Я стараюсь в этом случае объяснить, что это дорого и нецелесообразно. Почему? Потому что современные дома строятся так, что в стенах гуляет воздух. То есть в плоскости между за панелью, в стене, есть щели. Воздух просто по всем этажам ходит вверх-вниз, либо если снаружи кирпичная кладка, сквозь кирпичную кладку. То есть воздух по-любому натягивается в плоскость откоса. Вы можете вскрыть откосы, запенить по новое окно, но это ничего не решит. И обычно эти щели, они небольшие. То есть если эта щель широкая, ее можно вскрыть откос и законопатить утеплителем минеральной ватой. Но обычно эти щели мелкие, и их ничем не заткнуть. Какие-то отверстия запенивать тоже ничего не даст, потому что воздух гуляет постоянно, и пока пена не встала, как мыльный пузырь, он ее всю выдует. Самое простое и надежное — оставить все как есть. Если откосы не совсем безобразные. Замазать силиконом, либо жидким пластиком, если откосы сделаны из пластика или сэндвич-панелей. При этом, естественно, удалить старый силикон. Всем пока, ставим лайк, подписываемся на канал.